Слава Украине! Привет всем от Полонского. Ребята, Бавовна очень шикарная, очень хорошая. Только что нашими был уничтожен РЛС российский, дорогущий, называется Каста. Что это за радиолокационная станция для чего она нужна? Это станция, которая работает вместе с системами ПВО российскими. Она обнаруживает воздушные цели на крайне малых, либо же средних высотах. То есть от нуля метров, грубо говоря, от граунда и до приблизительно 6 километров. Вот это ее рабочий диапазон, где она работает. И может обнаружить цели в зависимости от высоты, на которой эти цели находятся, приблизительно до расстояния 150 километров, способна вести до 200 целей. Вот представьте себе. То есть э, эта РЛС работает против наших дронов, против наших крылатых ракет, против э, ракетодронов. Ну, вы меня поняли. Вот, против, такого, против авиации конечно же, потому что штумовая авиация тоже работает на таких высотах то есть э, эта, эта штука может принести нам э, очень много беды и наверняка приносила уже э, находилась она на границе Луганской и Донецкой областей населенный пункт Чернухина от фронта не то чтобы далеко но так скажем далековато э, находилась как обычно пряталась в районе лесопосадки там была сама РЛС и то есть вот это самое дорогое, это сама радиолокационная станция. И по всей видимости, то ли командная машина рядом с ней впритык стояла, то ли машина, скажите мне, электростанция, дизель-электростанция. Вот. Почему? Потому что в принципе в комплект РЛС там входит 4 автомобиля. Самое главное, понятное дело, это сама РЛС, потом это командно-штабная и третье это машина дизель-электростанция ну и четвертая машина с кабелями там две машины находилась тяжелых с виду какая вторая мне тяжело сказать, но главное, что был прилет Хаймерса. Интересно, что Хаймерс пролетел приблизительно, можете посмотреть видео, видео в описании к данному ролику, можете глянуть. Машина стояла эта штука возле посадки, буквально там вплотную, а Хаймерс залетел в саму посадку Ну метрах, может, в десяти от нее, и пацаны так вот слышали, так сразу воздух. Попали они, попали. Бах, эта штука тоже вся в огне. Вот, и так, ес, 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 попали, все, замочили. Обе машины в хлам, в хламину. Вот, это РЛС отминусована. Тут даже дело не в ее стоимости, ребята, 60 миллионов долларов. Дело в том, что произвести такую машину еще одно, это время. Это усилия, это деньги. А, это санкции и так далее, и так далее. То есть, это штучный товар, и делать его долго. Это, это все проблема, да. Опять-таки, экипаж там наверняка пострадал, потому что... Ну потому что потому это было рядом со взрывом Хаймерса. Я не думаю, что они там каким-то образом смогли выжить. Так что экипаж тоже надо новый готовить и так далее. То есть шикарная работа наших на большом расстоянии при помощи дядюшки Хаймерса. Все было сделано просто великолепно. Вот а, такие штуки они являются топ, скажем, топ приоритеты. Это Самая главная цель, да, самая приоритетная цель, да, для наших Хаймерсов. потому что, еще раз говорю, это, знаете, это даже не 2-3 танка одновременно, когда ты подбиваешь, это штука, которая, ну, танк самый крутой, сколько стоит? 5 миллионов долларов, но они его еще один слепят, в конце концов. Эта штука стоит 60 миллионов долларов, представьте себе, она очень сложная, и опять-таки экипаж на нее готовить, это годы, вот так вот. Так что все годы Украина.